반갑습니다. 다시 만나 뵙게 되어서 반갑습니다. Рада встрече с вами. Рада, что я с вами увиделась снова. 저희 교회하고 우리 교회 학교에서 러시아 나라를 위해서 계속해서 집중으로 기도하고 있습니다. А вот в нашей церкви, также в нашей школе при церкви постоянно молятся за Россию. 우리는 여기 있지만 하나님은 시공간 초월로 역사하고 있기 때문에 계속해서 특별히 우리 교회 학교 부모님이랑 선생님이랑 렘넌트들이 실제로 러시아 나라를 두고 러시아 신학교를 두고 집중해서 계속 기도하고 계십니다. Несмотря на то, что мы находимся здесь, в Корее, а вы находитесь там, но наши ученики нашей церковной школы, также родители и учителя, и проповедники молятся постоянно за Россию. 제가 이번 학기 말씀 몇 달 전에 준비하면서 하나님 이번 가을 학기에는 하나님이 저를 통하여서 어떤 말씀을 심부름하기를 원하느냐라고 질문했습니다. Я несколько месяцев готовилась для того, чтобы составить лекции для этого семестра и спрашивала Бога: Господь, какое слово Ты хочешь передать через меня в этом семестре? 근데 마침 하나님이 저희 교회에 말씀 집중 서밋 타임이라는 주제로 3일 동안 집중 훈련을 했습니다. И в нашей церкви было такое событие. Мы в течение 3 дней сосредоточенно слушали Слово Божье. Мы назвали такой как бы семинар «Сосредоточенное время саммита». 저희 담임 목사님께서 3일 동안 10개의 강의를 메시지해 주셨습니다. В течение 3 дней наш пастор главный передавал 10 лекций. 성경 66권의 가장 본질적인 복음의 흐름의 내용만 뽑아가지고 10강의를 저희들에게 3일 동안 메시지를 주셨습니다. В течение 3 дней пастор нам передавал 10 лекций, и в этих 10 лекциях говорилось о самой сути Библии, о том самом главном содержании, которое содержится в 66 книгах Библии. 그리고 그 강의에 나오는 성경 구절을 A4 용지 몇 장에다가 다 이렇게 뽑아가지고 모든 성도들에게 나눠주면서 집에 돌아가서 낭독하고 성경 구절을 필사해보고 중요한 성경 말씀을 묵상하는 40일의 영적 서밋 시간을 가졌습니다. Не только мы слушали лекции, но также и, значит, всем раздали все самые главные стихи из Библии, которые нужно знать, и всем прихожанам раздали эти стихи. Они пошли домой, они эти стихи переписывали, зачитывали и заучивали наизусть. 그래서 그때 제가 이게 하나님이 러시아 나라에 전달하라는 하나님의 말씀이구나라고 깨달았습니다. И когда я находилась вот на таком семинаре, я поняла, что это слово тоже нужно передать и в России. 모두 9강의를 정리해서 편집해서 보내드렸습니다. Я подытожила 9 лекций и вам отправила в качестве материала. 성경 구절을 쭉 적어놨는데 저는 이 성경 구절 40일 동안 계속해서 확인하고 또 모르는 성구는 다시 암송하고 노트에다 계속 필사하면서 말씀을 내 것으로 만들고 있습니다. Я записала все важные стихи из Библии, и эти стихи из Библии я в течение 3 дней прочитывала. Те, которые стихи я плохо помню, я их снова находила в Библии, прочитывала. Если я их совсем не знаю, я их заучивала наизусть, а также записывала у себя в тетради. 우리가 먼저 하나님 말씀을 말씀으로 확인하고 렘넌트에게 이 정확한 말씀을 전달해 주시면 됩니다. Нам, в первую очередь, самим необходимо убедиться в Божьем Слове, что это Божье Слово, найти его в Библии, а потом уже передать это Слово Божье ремнантам. 그래서 이 강의가 다 끝나고 나시면 9강의의 중요한 성경 말씀을 낭독하시고 또 필사도 해보시고 깊이 묵상해 보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы когда закончится у нас 9 лекций, вы все эти места из Писания тоже могли самостоятельно найти в Библии, могли их заучивать, если вы не знаете их, и могли их также переписывать в своей тетрадке. 9개 강의 중에 가장 중요한 강의가 1강입니다. И самая важная лекция из этих 9 лекций – это первая лекция. 성경 66권의 본질이 무엇인지 정확하게 나와 있습니다. Потому что в этой лекции говорится точно, в чем заключается суть Библии. 우리는 하나님이 성경을 통하여 주시는 본질을 가지고 누리고 후대 현장에 전달해 주셔야 됩니다. Вот эту суть Библии необходимо самим наслаждаться ею и также передавать ремнантам на местах действия. 요한복음 20장 31절에 읽어보면은 요한복음을 기록한 목적이 예수가 그리스도라는 사실을 알고 믿어 영생을 우리에게 주기 위해서 성경을 기록하셨다라고 말씀하십니다. И на 20:31 сказано, что Библия написана для того, чтобы мы уверовали, что Иисус есть Христос, и верой имели жизнь вечную. 마태복음
24장 14절에 보면은 천국 복음을 하나님이 준비하셔서 모든 민족에게 증언되기 위하여 온 세상에 전파되게 하실 거라 하셨습니다. Также в Матфея 24:14 сказано, что благая весть, которую подготовил Бог, будет засвидетельствована всем народам, и тогда придет конец. 하나님은 영세전에 생명 살릴 복음을 준비하셨습니다. Еще до сотворения мира Господь подготовил для нас благую весть, которая спасает жизни людей. 그래서 성경은 하나님의 말씀이기 때문에 성경의 본질은 그리스도를 설명하는 책입니다. И так как Библия является Божьим Словом, поэтому Библия нам говорит о Христе. 그래서 우리에게 구원을 주기 위해서 하나님이 성경을 기록해 놓으셨습니다. Бог написал для нас Библию для того, чтобы мы получили спасение. 서론에 보면은 성경 66권의 본질 성경 구절 7개를 제가 기록해 놓았습니다. Если посмотреть введение первой лекции, мы можем увидеть 7 стихов, которые являются сутью Библии. 창세기 3장 사건에 우리 인간이 하나님을 떠나자마자 하나님은 다시 우리에게 생명의 복음을 약속하셨는데 그게 창세기 3장 15절입니다. Как только человек согрешил, Бог, значит, чем Шиманё, сейчас. Recording in progress. Как только человек согрешил, в 3 главе книги Бытия, Бог обещал, первая благую весть обещал, это Бытие 3:15, семя жены. 여자의 후손이 뱀의 머리를 상할 거라고 말씀하셨습니다. Бог сказал, что семя жены поразит дьявола в голову. 우리를 구원할 구원자를 보내시겠다라는 언약입니다. Это означает, что Бог обещал нам отправить Спасителя. 다시 언약을 놓쳐서 창세기 6장 네피림 시대에 빠졌습니다. И так как люди упустили завет, поэтому они впали в эпоху исполинов, Бытие 6 глава. 그때 하나님이 노아와 그 가족을 불러가지고 창세기 6장 14절에 방주를 만들어라는 구원의 언약을 전달하셨습니다. Но Бог призвал Ноя и его семью и дал ему завет Бытие 6:14, дал завет ковчега. 다시 이 언약 놓쳐가지고 사람들이 창세기 11장에 바벨탑을 쌓아서 하나님 없이 성공할 수 있다라고 계속 이야기합니다. Но люди снова упустили завет, и поэтому в Бытие 11 главе они решили, что могут достичь успеха и без Бога. 그때 하나님이 아브라함을 부르셔서 하나님이 보여주실 땅으로 가라고 메시지 줍니다. 그 땅이 바로 메시아가 태어나실 언약의 땅입니다. И тогда Бог призывает Авраама и говорит, чтобы он оставил дом отца своего и шел в землю, которую он укажет ему. И эта земля есть та земля, в которой должен прийти Мессия. 다시 언약 놓쳐가지고 430년 동안에 애굽 나라에 노예되어 있을 때에 하나님은 모세를 불러가지고 출애굽기 3장 18절에 희생 제사라는 복음을 주십니다. И далее израильский народ снова упускает завет, и в течение 400 с лишним лет они попадают в египетское рабство. Но Бог призывает Моисея и дает ему завет, исход 3:18, завет жертвы крови. 다시 언약 놓쳐서 바벨론 나라에 70년 동안 포로되어 있을 때 하나님은 이사야 선지자에게 나타나셔서 이사야서 7장 14절에 임마누엘이라는 원색적인 복음을 약속하셨습니다. И затем снова израильский народ упускает завет, и тогда Господь дает завет Исаия 7:14. 다시 언약 놓쳐가지고 로마 나라에 속국되어 있을 때 예수님이 제자 한 사람 한 사람을 부르셔서 3년 6개월 동안 공생 사역을 하시고 나서 질문하는 내용입니다. 너희는 나를 누구라고 하느냐? Далее снова опустили люди завет и стали, значит, колонией, римской колонией, и именно в эту эпоху был рожден Христос, пришел на эту землю, и он в течение 3 лет вел свое служение с учениками, жил вместе. И Матфея 16:16 он спрашивает своих учеников: «За кого почитаете меня?» 그 중에 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이라고 정확한 원색 복음을 고백했습니다. И именно тогда Петр исповедовался и сказал чистую благую весть. Он сказал: «Ты Христос, Сын Бога живого». 로마 시대에 10명의 황제가 일어나서 기독교인들을 집중적으로 핍박할 때에 하나님은 초대교회 성도들과 사도 바울 팀을 부르셔서 사도행전 1장 1절, 3절, 8절 그 언약이 성취되어지는 전도와 선교의 여정을 가게 하셨습니다. И затем, потом уже после того, как Иисус вознесся на небеса, несколько римских императоров сосредоточенно препятствовали благой вести, они гнали христиан. И Бог призвал именно в эту эпоху раннюю церковь и также команду Павла, которые ухватили за завет
Деяния, 1 глава, 1, 3, 8 стих, и шли по пути проповедования и миссионерства. 예수님이 십자가에 죽고 부활하신 후에 40일 동안 감람산에 제자들 불러서 주신 메시지가 오직 그리스도, 오직 하나님의 나라, 오직 성령 가지고 세계 복음화하라는 언약을 주셨습니다. Когда Иисус умер на кресте и воскрес, Он призвал учеников на гору Илионскую, и там в течение 40 дней Он сосредоточенно учил их о только Христе, только Божьем Царстве, только Духе Святом, учил их о евангелизации мира, дал им такой завет. 제가 방금 드린 성경 7개가 성경 66권의 복음의 흐름입니다. Вот эти 7 стихов являются главным течением всей Библии. 그래서 이 일강은 가장 중요한 메시지이기 때문에 우리 후대들에게 가장 성경적으로 전달해 주셔야 됩니다. Вот первая лекция — это самая важная лекция из всех 9 лекций, поэтому необходимо нашим ремнантам передать все библейское, по-библейски передать благую весть. 그래서 이 복음을 반복하고 지속해 줘야 됩니다. Вот эту благую весть необходимо повторять постоянно и постоянно передавать. 저는 교회학교 설교할 때나 현장에서 다락방할 때 가장 제가 포커스 두는 부분이 어떻게 복음을 설명할 것인가에 대해서 기도를 많이 합니다. Да, я говорю проповедь в церкви, в церковной школе, либо я, когда веду служение на местах действия, я всегда молюсь о том, как же ремнантам передать благую весть. 복음이 정확하게 깨달아지면은 시대를 보는 영적인 눈이 열립니다. Потому что если ремнанты точно, конкретно поймут за благую весть, тогда у них откроется взгляд на нашу эпоху. 그래서 그 교재에 보면은 제가 첫 번째 말씀에 복음의 눈으로 시대를 보는 눈을 열어줘야 됩니다. Первый пункт нашей лекции звучит так: взгляд на эпохальную проблему. 정확한 복음을 깨달을 때 시대를 보는 눈이 열려집니다. Когда ремнанты понимают точную благую весть, тогда у них открывается взгляд на эпоху. 제가 매번 강의할 때마다 그림을 그리는데 이거는 사단이 만들어 놓은 20가지 망대입니다. Я каждый раз, когда я читаю лекции, рисую одни и те же картинки, и вот эта картинка — это скрытые башни сатаны. 이 동그라미는 지구입니다. Вот смотрите, это Земля, земной шар. 전 세계의 종교, 언어, 문화, 피부 색깔이 다 다르지만 같은 영적 문제를 가지고 태어납니다. Несмотря на то, что в каждой стране свой язык, своя культура, люди отличаются по цвету кожи, но духовная проблема у всех людей одинаковая. 남녀노소, 동서고금을 막론하고 모든 인간은 세 가지의 영적 문제를 가지고 이 땅에 태어납니다. Несмотря на цвет кожи, национальность, на пол, все люди рождаются в этот мир, имея духовную проблему, одну и ту же. 성경을 가지고 이 영적인 눈을 가장 먼저 열어주셔야 됩니다. И ремнантам необходимо в первую очередь открыть взгляд именно на эту духовную проблему через Библию. 창세기 3장 1절로 6절에 우리 인간은 하나님을 떠나서 태어납니다. Бытие, 3 глава, с 1 по 6 стих говорится о том, что все люди рождаются отделенными от Бога. 그래서 하나님을 떠나 있는 인간의 영적 상태는 영적으로 고아 상태입니다. Поэтому, с духовной точки зрения, человек рождается духовной сиротой. 그래서 세상 것을 다 가지고 누려도 영적으로 고아 상태이기 때문에 공허와 허무함이 계속 몰려옵니다. Поэтому, если человек даже имеет все в этом мире, может наслаждаться всем в этом мире, но духовно он является сиротой, поэтому постоянно к нему приходит опустошение и одиночество. 창세기 3장 사건을 통하여서 아담과 하와가 하나님을 떠난 죄를 짓게 됩니다. В Бытие 3 главе говорится о том, что Адам с Евой совершили грех ухода от Бога. 하나님이 먹지 말라고 하는 선악과 열매를 따먹는 원죄를 짓게 됩니다. Они совершили первородный грех, когда съели плод познания добра и зла, который Бог запретил есть. 그래서 이 지구상에 태어난 모든 사람은 아담의 후손입니다. Все люди, которые рождались на этой земле, являются потомками Адама. 그래서 태어날 때 하나님을 떠난 원죄를 가진 죄인 상태로 태어나는 것입니다. Поэтому все люди, рождающиеся на этой земле, рождаются уже с первородным грехом. 제가 Римлянам 3:23. 현장에서 복음 전할 때 어떤 분이 저에게 질문했습니다. Вот на месте действия один человек меня спросил: 아기가 태어났는데 그 신생아가 6개월 만에 사망했다. 그럼 그 아이는 지옥 가냐 천국 가냐?
Вот представим, если родился ребенок, и в 6 месяцев он умер. Как вы думаете, он идет в ад или в рай? 현장에 후대들이 질문하시면 여러분은 뭐라고 답을 주실 겁니까? Если вас спросили люди на местах действия, такой вопрос задали, как вы им ответите? 아기가 태어났는데 6개월 만에 사망했어요. Родился ребенок, и когда ему исполнилось 6 месяцев, он умер. 그 아기는 영적 존재입니다. Но ребенок — это духовное творение. 여러분 어떻게 답을 주실 수 있겠어요? А как вы ответите? 자, 이 눈을 후대에게 열어주셔야 됩니다. Вот необходимо этот взгляд открыть нашим ремнантам. 그 아기는 아담의 후손입니다. Необходимо сказать, что этот ребенок является потомком Адама. 그 신생아는 태어날 때 원죄를 가지고 태어납니다. И все новорожденные дети рождаются уже имея первородный грех. 자범죄는 짓지 않았습니다. Конечно, они еще не совершили свои личные грехи. 그런데 날 때 아담의 후손이기 때문에 원죄를 가지고 태어나는 겁니다. Но так как они являются потомками Адама, поэтому сразу при рождении они рождаются уже с первородным грехом. 시편 51편 5절에 다윗이 그걸 깨달았습니다. И вот Давид понял это и исповедовался в 51-м, по-моему, псалме. 우리 엄마가 죄 중에 나를 잉태했구나. «Во грехе родила меня мать моя», говорил он. 내가 죄를 가지고 태어났구나. «Я родился уже с грехом». 다윗은 자기 어머니가 원죄 가운데 자기를 임신했고 자기가 원죄를 가지고 태어났다는 사실을 깨달았습니다. То есть Давид понял, что мать его зачала в первородном грехе, и также родила его, и он родился уже с первородным грехом. 신생아가 죽었으니까 그 영혼이 지옥 갔다고 생각하면 마음은 아프죠. Ну, конечно, когда мы представляем себе, что новорожденный ребенок умирает и попадает в ад, у нас как бы настроение не очень, да? 우리 인간이 죄를 많이 지어서 지옥 가는 게 아니라 죄 문제 해결 못 받아서 지옥 가는 겁니다. Но вы должны знать, что люди идут в ад не потому, что они совершили много грехов, а потому, что они не разрешили проблему своего греха. 요한일서 3장 8절에 보니까 죄를 짓는 자는 마귀에게 속한다라고 기록하고 있습니다. 1 Иоанна 3:8 сказано, что тот, кто делает грех, тот от дьявола. 그 말은 소속이 마귀에게 사로잡혀서 태어난다라는 겁니다. Это означает, что люди рождаются уже принадлежа дьяволу. 그래서 요한복음 8장 44절에 예수님이 구원 못 받은 바리새인을 향하여 네 아비가 마귀다 이렇게 말했습니다. Поэтому Иоанна 8:44 Иисус сказал фарисеям: «Ваш отец дьявол». 제가 1강부터 9강까지 하는 내내 이 근본 문제를 강조하고 계속 설명할 겁니다. В течение 9 лекций я постоянно буду делать акцент на вот этой коренной проблеме и постоянно буду повторять ее. 우리 렘넌트들에게 제일 먼저 인간의 진짜 문제가 무슨 문제인지 성경을 가지고 정확하게 이야기해 줄 수 있어야 됩니다. Необходимо нашим ремнантам точно рассказать, что является самой главной проблемой человека, и причем доказать им это через Библию. 제가 거기에 보면은 마귀 그림을 그려놨습니다. Вот так я рисую дьявола. 자, 하나님을 떠나 있는 우리 인간은 창세기 3장 4절로 6절에 보면은 하나님을 떠나 있기 때문에 내 인생의 주인이 내가 되어 있는 겁니다. Бытие 3 глава 4-6 стих. Так как мы все ушли от Бога, поэтому хозяином нашей жизни стали мы сами. 근데 자세히 보면은 내가 주인이 아니고 마귀가 우리의 인생을 장악하고 있습니다. Но если внимательнее посмотреть, то оказывается, не я сам хозяин своей жизни, а дьявол стал хозяином моей жизни. 창세기 6장 3절부터 6절을 꼭 한번 읽어보셔야 됩니다. Необходимо также с ремнантами прочитать Бытие 6 главу с 3 по 6 стих. 노아 시대 사람들의 영적 상태가 3절에 기록되어 있습니다. В 3 главе говорится о духовном состоянии, в 3 стихе, вернее, говорится о духовном состоянии людей, живших в эпоху Ноя. 하나님의 영이 떠나니 사람이 육신이 되니라. Там сказано, что Дух Божий оставил человека, и человек стал плотью. 하나님의 영이 떠나니 인간이 육체만 남았다 이 말입니다. Так как Божий Дух покинул человека, поэтому в человеке осталась только плоть. 그러니까 4절에 보면은 네피림이 그 사람을 장악하게 됐다 이 말은 죄를 지으니까 마귀에게 장악돼 있는 겁니다. И в 4 стихе сказано, что исполины захватили человека. Так как человек совершил грех, поэтому дьявол захватил человека. 그다음에 5절 6절에 보니까 사탄이 그 사람을 장악하니까 그 사람의 생각하는 거, 계획하는 거,
마음 먹는 거, 하는 모든 행동이 다 악함을 보시고 하나님이 사람 지으셨음을 한탄하셨다라고 말씀하십니다. И далее в 5-6 стихе сказано, что так как сатана захватил человека, поэтому все в человеке, и мысли, и помышления сердца, и всякие планы стали злы, и Господь даже раскаялся в том, что Он создал человека. 보세요. 하나님의 영이 떠나니까 우리 인간이 육체만 남아서 그 영을 사단이 사로잡았다라는 거예요. Посмотрите, так как Дух Божий покинул человека, поэтому в человеке осталась только плоть, и сатана захватил такого человека. 그래서 영적인 귀가 어두워지고 영안이 어두워져서 육신적인 것만 할 수밖에 없는 상태가 되어 있는 거예요. Так как у человека закрылись духовные уши и ослепли духовные глаза, поэтому человек может делать только плотское. 창세기 11장 1절로 8절에 보면은 그들의 언어가 하나이므로 하늘 높은 곳에 바벨탑을 쌓아서 흩어짐을 면하고 우리의 이름을 내자 이렇게 말합니다. И далее Бытие 11 глава, в 1 стихе сказано, что у людей был один язык, и поэтому они решили избежать рассеивания и решили вместе построить Вавилонскую башню для того, чтобы возвысить свое имя. 자, 성공 중심으로 인생을 살아갑니다. То есть люди живут, сосредоточившись на своем успехе. 이게 사단이 만들어 놓은 함정에 모든 사람이 다 빠져 있습니다. Это ловушка дьявола, в которую попали все люди. 하나님을 떠나 있기 때문에 육신적인 것만 해야 됩니다. А так как люди все ушли от Бога, поэтому они делают только плотское. 영이 죽어 있기 때문에 나밖에 모릅니다. Так как дух умер, поэтому люди ничего не знают, кроме самого себя. 열심히 노력하고 공부해서 성공하는데 결국은 사단의 권세 아래 묶여서 마귀 종로로 타다가 가는 겁니다. Несмотря на то, что люди стараются, они усердно учатся, усердно работают, но так как дух их мертв, поэтому они захвачены дьяволом. 사단이 만들어 놓은 틀 안에 많은 사람들이 다 갇혀서 생활하고 있습니다. Многие люди находятся в рамках дьявола и живут в этих рамках. 사도행전 13장 1절로 12절에 보니까 사도 바울이 현장에 들어갔는데 총독을 만나게 됩니다. 근데 그 총독이 박수무당이 그 총독을 장악하고 있습니다. Деяние 13 глава с 1 по 12 стих сказано, что Павел отправился на место действия, и там он встретился с проконсулом. Но этот проконсул дружил с волхвом. 그 지역의 모든 사람들이 이 박수무당의 말을 다 따르고 있었습니다. Все люди, которые жили в той местности, следовали за словами этого волхва. 총독은 박수무당의 영향을 받고 있었고요. То есть проконсул находился под влиянием этого колдуна. 이 박수무당은 사탄 귀신에게 잡혀 있는 상태라고 13장 10절에 기록하고 있습니다. И в 10 стихе говорится о том, что этот волк-колдун был схвачен бесами. 사도 злыми силами. 바울이 10절에 읽어보면은 박수무당한테 뭐라냐? 마귀의 자식아 이렇게 말합니다. В 10 стихе Павел говорит этому проконсулу: «Сын дьявола, 주의 일을 굽게 하는 것을 그치라고 말합니다. перестанешь ли ты совращать с прямых путей Господних?» 지금 바울이 총독에게 하나님 말씀을 전하려고 했거든요. 그러니까 또 총독이 바울이 하는 말씀을 듣고자 하였어요. И Павел хотел передать Слово Божье проконсулу, и проконсул слушал его. 근데 박수무당이 말씀 듣지 못하도록 방해하고 있는 현장입니다. Но этот волк, колдун, он препятствовал тому, чтобы проконсул хорошо мог послушать Слово Божье. 실제로 귀신의 세력이 정치인을 사로잡고 계속해서 복음 못 듣게 하는 거예요. На самом деле, вот эти силы бесовские, они держат политиков и делают так, чтобы они не услышали благую весть. 사도 바울 팀이 빌립보 지역에 들어가서 현장에 말씀 사역을 계속 하고 있었습니다. Далее команда Павла отправилась в Филиппы, где она вела движение слова, 16 глава Деяния, с 16 по 17 стих. 이 시대에 금종령이 내려져 있기 때문에 현장에서 전도하면은 구속당하고 사형당하는 상황입니다. И так как там была гадалка, поэтому было сложно проповедовать Слово Божье. 그래서 바울 팀이 지혜롭게 조용히 사역을 하고 있었습니다. И поэтому команда Павла, вернее, нет, не потому что гадалка была, по другим причинам, поэтому команда Павла очень мудро и потихоньку вела движение слова в той местности. 16절에 정확하게 기록되어 있습니다. 귀신이 들어와서 점을 봐주는 사람이라고 기록되어 있습니다. В 16 стихе сказано, что была служанка, одержимая духом прорицательным.
많은 돈을 벌어서 주인에게 가져다 줬다라고 기록되어 있습니다. И сказано, что она доставляла большой доход господам своим. 그래서 여기서 사도 바울을 보고 주의 종으로서 구원의 길을 전하는 자라고 막 소문을 냅니다. И она увидела Павла и постоянно ходила с ним и говорила, что сии человеки, рабы Бога Всевышнего, которые возвещают нам путь спасения. 우리가 드리는 헌금은 빛의 경제입니다. Те приношения, которые мы приносим Богу, являются финансами света. 그 헌금 말고 나머지 모든 경제는 다 흑암 경제입니다. А все, что не является приношениями, является финансами тьмы. 사도행전 19장 8절로 20절에 보니까 사도 바울 팀이 에베소 지역에서는 2년 동안 말씀 사역을 폈습니다. А далее, 19 глава книги Деяния, 8 по 20 стих, говорится о том, что Павел вел служение в Ефесе. 거기에 보니까 아데미 신전, 제우스 신전 이렇게 많은 우상을 만들어서 문화인을 사로잡고 있는 현장을 바울이 보고 2년 동안 말씀 사역을 폈습니다. И говорится в этой главе о том, что в Ефесе были различные идолопоклоннические храмы, и Павел видел такую культуру идолопоклонства, и поэтому в течение 2 лет вел там служение. 사도 바울이 에베소서 6장 12절에 통치자들과 권세자들과 이 세상 어둠의 주관자들과 악의 영들이 정치, 경제, 문화 현장을 사로잡고 있다라고 분명히 기록해 놓았습니다. А Ефесянам 6:12 Павел точно сказал, что все силы финансов, политики и культуры держат мироправители тьмы века сего и духи злобы поднебесной. 러시아 나라의 정치, 경제, 문화의 흐름입니다. Вот то, что я вам сейчас сказала, это является течением политики России, экономики России и культуры России. 제가 살고 있는 대한민국도 정치, 경제, 문화의 흐름이 똑같습니다. И в Корее точно такое же течение политики, экономики и культуры. 그래서 이 사단이 올무를 걸어놨습니다. Также сатана раскинул сети. 이게 불신자 상태의 6가지입니다. Это 6 состояний верующего человека. 모든 인간은 태어날 때 요한복음 8장 44절에 마귀 자녀로 태어납니다. Все люди рождаются чадами дьявола, Иоанна 8:44. 마귀 자녀니까 에베소서 2장 2절에 공중권세 잡은 마귀의 종로로 타면서 살 수밖에 없습니다. И так как являются чадами дьявола, поэтому они живут по воле князя господствующего в воздухе, Ефесянам 2:2. 마태복음 11장 28절에 수고하고 무거운 짐을 지며 정신적으로 영적으로 시달립니다. И Матфея 11:28, так как они являются чадами дьявола, поэтому они страдают духовно и психически. 시간이 지나면 사마리아 성 사람들처럼 귀신이 들어와서 생기는 불치병, 난치병 이런 질병으로 고통당합니다. Проходит немного времени, и люди заболевают неизлечимыми болезнями, значит, какими-то, значит, теми болезнями, о которых говорится в Деянии 8 главе 4-8 стих. 누가복음 16장에 부자와 나사로를 기록해 놓고 분명히 천국과 지옥 내세가 있음을 성경은 말하고 있습니다. Далее в Луки 16 главе с 19 по 31 стих говорится о том, что есть, точно есть загробная жизнь, есть рад и ад и 지옥은 рай. 마귀를 가두는 감옥소입니다. Ад — это то место, где будет заключен дьявол. 그래서 마귀의 자녀들이 지옥불로 끌려가는 겁니다. Поэтому дьявол ведет за собой своих детей. 지옥은 Да. 죄를 많이 지어서 가는 게 아니라 죄 문제를 해결 못 받으면 지옥 갑니다. И в ад попадают люди не потому, что они совершили много грехов, а потому, что они не разрешили проблемы своего первородного греха. 지옥은 나 하나님 안 믿어도 돼. 나 하나님 안 믿어. 이렇게 하나님 안 믿는 불신앙하는 사람들이 마귀에게 끌려가는 곳이 지옥입니다. А ад — это такое место, куда идут люди, которые проявляют неверие и говорят, что мне можно и не верить в Бога, я сам смогу жить прекрасно без Бога. 출애굽기 20장 3절로 5절에 우상 숭배하면은 이 영적인 문제가 그대로 후대들에게 전달되어집니다. Исход 20 глава с 3 по 5 стих говорится о том, что духовная проблема передается детям. 그래서 제가 항상 렘넌트들에게 사탄의 망대를 그릴 때 이 그림을 제일 많이 그려서 눈으로 보게 하고 성경 구절 찾아서 읽게 합니다.
Каждый раз я, когда передаю детям о коренной проблеме человека, я рисую им эту картинку, я записываю стихи и заставляю их тоже, чтобы они нашли все эти стихи Библии и зачитали. 그래서 그 밑에 보면 성경 구절 5개를 기록해 놓았습니다. Далее я записала 5 мест из Писания. Вот в вашем, посмотрите ваши 이 함정과 материалы. 틀과 오물을 가지고 사단이 망대를 만들어 놨습니다. Сатана поставил свои башни, используя свои ловушки, рамки и сети. 이거 가지고 사단이 사람 생각과 마음 속에 들어와서 집을 짓고 삽니다. 귀신들이. Сатана, используя вот эти ловушки, рамки и сети, строит свой дом в человеке. 이게 우리의 생각과 마음과 영혼 속에 견고한 진으로 뿌리 내려져 있습니다. И далее вот эти башни сатаны, этот дом сатаны в нашем духе, мыслях, сердце устанавливает твердыни сатаны. 이 악한 사탄이 세상을 장악하는 신입니다. Далее этот сатана является князем мира. 세상의 임금 노릇하고 있습니다. Он управляет этим миром. 우리 렘넌트들에게 성경 말씀 확인시켜서 러시아의 문제가 이 문제임을 알려주셔야 됩니다. Вы должны ремнантам передать тоже об этой коренной проблеме человека и записать им, и чтобы они прочитали Библию, и чтобы поняли это. 우리의 가문의 문제가 이 문제라는 걸 알려주셔야 됩니다. Необходимо, чтобы дети поняли, что проблема их семьи заключается именно в этой проблеме. 내가 살고 있는 지역에 이 문제가 있음을 알려주셔야 됩니다. И также ремнанты должны понять, что в той местности, где они живут, тоже есть эта проблема. 더 중요한 것은 내가 태어날 때 이 망대 안에 갇혀서 태어났다라는 사실을 반드시 알려주셔야 됩니다. И что еще важнее, необходимо ремнантам передать о том, что они рождаются уже внутри этой проблемы, внутри этих башен, рамок, ловушек 모든 и 문제의 сетей. 시작은 창세기 3장 사건을 통해서 시작됐습니다. Необходимо рассказать детям о том, что все проблемы начались с события Бытия 3 главы. 알고 봤더니 요한계시록 12장 7절로 9절에 이미 하늘 세계에서부터 타락한 천사가 이 계획을 짠 겁니다. Необходимо сказать, что Откровение 12 глава 7 по 9 стих, что сатана существовал еще до сотворения мира, грехопадший ангел. 사단이 정치, 경제, 문화를 가지고 우리 후대 속에 계속 이 메시지를 심습니다. И сатана, используя культуру, экономику и политику, постоянно сеет свое вот это послание в детях. 그래서 결국은 마태복음 25장 41절에 영원한 지옥불까지 끌고 갑니다. Но в итоге этот сатана попадет в ад, как сказано в Матфея 25 глава 41 стих. 성경은 여기에서 우리를 구원하기 위해서 우리에게 그리스도를 보내셨다라고 말씀하셨습니다. А Библия говорит нам о том, что для того, чтобы нас спасти из этих ловушек сатаны, Господь отправил Христа на эту землю. 요한복음 20장 31절에 성경을 주신 이유가 그리스도를 깨닫고 여기에서 구원받아라는 겁니다. Иоанна 20:31 сказано, что для того, чтобы нас спасти, Бог отправил Иисуса Христа на эту землю. 마태복음 1장 21절에 예수님이 이 땅에 태어나신 것은 우리를 구원하기 위해서 구원자로 오신 겁니다. Матфея 1:21 сказано, что для того, чтобы нас спасти, Иисус пришел на эту землю в качестве Спасителя. 베드로전서 1장 9절에 예수를 믿는 것은 영혼이 구원을 받기 위해서입니다. 1 Петра 1:9 сказано, что мы верим в Иисуса Христа для того, чтобы достигнуть спасения душ. 사도행전 16장 17절에 귀신이 사도 바울을 향하여 뭐라냐? 구원의 길을 전하는 자라고 분명히 구원할 메시지를 전하는 전도자라고 알아봤습니다. А далее, Деяния 16 глава 17 стих, что бес сказал Павлу? Он сказал, ты возвещаешь нам путь спасения Бога Всевышнего, то есть он признал это, бес признал это. 사도행전 11장 14절에 보면은 베드로가 고넬료를 찾아가서 구원받을 말씀을 전해줬다라고 기록되어 있습니다. Далее, Деяния 11:14 сказано, что Петр пошел к Корнилию и передал им путь спасения. 그래서 오늘 두 번째 메시지가 성경의 본질은 예수 그리스도의 생명의 복음입니다. Далее, второй пункт. Суть Библии — это благая весть Иисуса Христа. 정말 많이 기도하셔야 됩니다. 이 복음을 어떻게 반복하고
강조하고 지속해서 말해줄 건가? Мы должны много молиться и спрашивать у Бога, каким образом мы можем постоянно повторять эту благую весть нашим брементам, постоянно говорить о ней. 마태복음 1장 21절에 예수의 뜻은 구원자입니다. Матфея 1:21. Значение имени Иисус означает Спаситель. 마태복음 16장 16절에 그리스도는 기름 부음 받은 자라는 뜻입니다. А Матфея 16:16 говорится о том, что Христос является помазанником. 예수는 이름이고 그리스도는 예수님의 직분입니다. Иисус — это имя, а Христос — это должность. 인간이 가지고 있는 문제는 수만 가지가 있지만 성경에는 인간의 문제는 유일한 문제라고 말하고 있습니다. Конечно, у людей есть много проблем, но Библия говорит о том, что у человека по-настоящему есть одна проблема. 창세기 3장 1절로 6절에 보니까 하나님을 떠나서 모든 문제가 시작됐습니다. В Бытие 3 главе с 1 по 6 стих сказано, что все проблемы начались с того, что человек оставил Бога. 로마서 3장 23절에 모든 사람이 죄를 범하여서 하나님 만날 수 없습니다. А в Римлянам 3:23 сказано, что все люди согрешили и лишены славы Божией. 요한복음 8장 44절에 너희 아비가 마귀라고 기록하고 있습니다. Иоанна 8:44 сказано, что ваш отец дьявол. 인간의 문제는 영적 문제에서 출발된 겁니다. Все проблемы человека начались с духовной проблемы. 그 영적 문제 때문에 정신 문제가 오고 마음의 문제가 오고 육신의 문제가 오고 죽음이 오고 후대기 영적 저주가 대물림되는 겁니다. Из-за этой духовной проблемы приходят психические проблемы, проблемы плоти, проблемы загробного мира и проблемы потомков. 그래서 하나님은 우리에게 유일한 문제를 해결하는 해답을 주셨습니다. Поэтому Бог нам дал единственный ответ на эту проблему. 그래서 하나님 만나는 길을 여신 참 선지자로 그리스도가 오셨습니다. Христос пришел в качестве единственного истинного пророка, 우리의 который открыл 죄와 путь с 저주 Богом. 문제 해결하실 참 제사장으로 그리스도가 오셨습니다. И Христос пришел в качестве истинного священника, который решил проблему проклятия и греха. 마귀의 일을 멸하기 위해서 이 땅에 참된 왕으로 오셨습니다. Для того, чтобы разрушить дела дьявола, он пришел в качестве истинного царя. 그래서 이 복음을 우리 렘넌트들에게 정확하게 명쾌하게 사실적으로 계속해서 전달해 주셔야 됩니다. Вот эту благую весть необходимо постоянно нашим ремнантам передавать. 영적 문제를 해결하는 영적인 해답을 하나님이 우리에게 주셨습니다. Бог дал духовный ответ на духовную проблему. 자, 그래서 성경은 뭘 설명하느냐? 유일한 방법을 기록하고 있습니다. Что нам объясняет Библия? Она говорит нам об единственном способе. 하나님의 해결책이 성경에 기록되어 있습니다. В Библии написан Божий способ. 구약 성경은 우리를 구원하실 메시아를 보내겠다라는 약속입니다. Ветхий Завет — это обетование отправить к нам Мессию, который спасет нас. 그래서 하나님 떠나자마자 창세기 3장 15절에 여자의 후손이 와서 구원할 거라고 약속하셨습니다. Как только человек покинул Бога, Бог сразу обещал отправить Мессию, Бытие 3:15. 흐름이 똑같습니다. 이사야 7장 14절에 동정녀 마리아의 태를 통하여 잉태되어져서 임마누엘로 오실 거라고 약속하셨습니다. А далее Исайя 7:14 говорится о том, что вся дева примет и родит сына, его назовут Эммануил. 그래서 요한복음 5장 39절에 예수님이 제자들에게 너희들이 구원을 얻기 위해서 성경을 연구하는데 성경은 나에 대해서 기록한 책이다라고 말씀하십니다. И поэтому Иоанна 5:39 Иисус сказал ученикам: исследуйте Писание, что, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют обо мне. 자, 신약 성경은 그 예언된 그대로 이 땅에 그리스도께서 오셨습니다. В Новом Завете говорится о том, что по обетованию, по пророчеству этот Мессия Христос пришел на эту землю. 그래서 마태복음 1장 18절로 23절에 예수님이 어떻게 태어났는지 정확하게 기록되어 있습니다. В первой главе от Матфея с 18 по 23 стих точно написано, как родился Христос. 마리아의 자궁을 빌려서 성령의 능력으로 잉태된 아이가 태어났습니다. Сказано о том, что Мария родила от Духа Святого. 21절에 아들을 낳을 건데 이름을 예수라고 지어라고 천사가 알려줬습니다. И в 21 стихе ангел сказал ей, что ты родишь сына и наречешь его имя Иисус. 자기 백성을 죄 가운데서 구원할 자라고 분명히 기록되어 있습니다. Ибо он спасет людей своих от грехов их.
23절에는 이사야 선지자를 통해서 약속하신 언약이 마리아의 태에 성취된 거라고 말씀하십니다. И далее в 23 стихе ангел говорит, что сейчас исполнится то пророчество, которое было дано Исаии. 그래서 예수님이 요한복음 19장 30절에 갈보리산에서 대속의 죽음을 이루실 때 내가 다 이루었다라고 고백하셨습니다. Иоанна 19:30, когда Иисус умирал на кресте, Он сказал, совершилось. 요한복음 20장 31절에 신약 성경을 기록한 목적은 예수가 그리스도라는 사실을 알고 믿어 구원 얻게 하려고 분명히 기록되어 있습니다. Иоанна 20:31 сказано, что сие написано, дабы вы веровали, что Иисус есть Христос, Сын Божий, и веруя имели жизнь вечную. 예수님이 구원자라는 뜻으로 성경대로 죽으시고 성경에 예언된 그대로 3일 만에 살아나셨습니다. 1 Коринфянам 15:34 сказано, что по Писанию Христос умер и по Писанию воскрес. 반드시 우리를 구원하실 구원자는 대속의 죽음과 부활의 능력으로 살아나셔야만 합니다. Спаситель, который может спасти нас, непременно должен умереть, быть погребенным и воскреснуть. 그래서 사도행전 17장 3절에 바울이 데살로니가 지역에 들어가서 정확한 구원자에 대해서 메시지를 전달했습니다. Поэтому в Деянии 17:3 Павел вошел в синагогу и говорил точно, конкретно о Христе, 회당에 которому надлежало 들어가서 пострадать. 안식일마다 복음 메시지를 전달했습니다. Каждую субботу он ходил в синагоги и говорил о том, что Христу надлежало пострадать и воскреснуть. 그리스도의 당위성에 대해서 메시지를 전달했습니다. Он передавал им послание о естественности Христа. 왜 예수님이 죽어야만 되고 왜 예수님이 부활하셔야만 되는지 그 이유를 설명해 준 겁니다. Он им точно и конкретно передавал причину, почему Христу надлежало, почему он должен был умереть и почему он должен был воскреснуть. 베드로가 종교 법정 앞에서 다른 이로서는 구원받을 수 없나니 천하 인간의 구원을 받을 만한 다른 이름을 하나님이 주신 적이 없다라고 유일성의 복음을 선포했습니다. И далее Петр перед Синедрионом точно конкретно сказал, Деяние 4:12, ибо нет другого имени под небом данного человеком, которому надлежало бы нам спастись. 예수님이 제자들에게 직접 내가 길이고 내가 진리고 내가 너희들에게 생명을 주러 왔다라고 정확하게 유일성의 답을 전달하고 계십니다. И Иоанна 14:6 Иисус сам о себе сказал, что «Я есть путь, истинная жизнь». Он сам сказал о своей идентичности, уникальности, единственности. 요한복음 3장 16절로 17절에는 예수님이 직접 나는 너희를 구원하러 왔고 세상을 심판하러 온 게 아니라 너희들에게 영생을 주러 왔다라고 분명히 말씀하고 계십니다. Иоанна 3 глава 16 по 17 стих Иисус точно сказал, что «Я пришел в этот мир для того, чтобы судить мир, для того, чтобы спасти его». 그래서 성경 66권은 그리스도를 설명하는 책입니다. 66 книг Библии говорят о Христе. 마귀는 이 20가지 전략을 가지고 딱 하나 그리스도만 모르게 합니다. Дьявол, используя свои стратегии, делает так, чтобы человек не понял только лишь одного Христа. 그래서 유럽이나 미국은 크리스마스 날에 그 단어를 못 쓰도록 합니다. И именно поэтому в Европе и в Америке издали такой закон, чтобы нельзя было использовать слово «Christmas». 크리스마스라는 단어의 안에 그리스도의 날이라는 뜻이 있잖아요. Потому что в слове «Christmas» содержится слово «Христос». 그래서 홀리데이라고 말합니다. Поэтому Рождество начали называть holiday. 제가 인도에서 사역하시는 선교사님을 만난 적이 있는데 제가 이 성경 말씀 딱 이야기하니까 그분이 뭐라 하냐면 인도의 성경책에는 그리스도라는 단어가 하나도 신학이 없다고 저한테 그렇게 말씀하시더라고요. И вот я сейчас однажды с миссионером, который ведет служение в Индии, и он мне сказал, что в индийской Библии нету слова «Христос», оно не встречается ни одного раза там. 제가 인도어를 몰라가지고 인도 성경책 확인을 못 해봤지만 그분이 메시아라는 단어는 구약 성경에 있는데 신약 성경에 그리스도라는 단어는 없다고 하셨어요. Конечно, я не знаю индийский язык, и поэтому не могу проверить это сама, но этот миссионер сказал мне, что в Ветхом Завете есть еще слово «Мессия», а в Новом Завете нету слова «Христос». 전 세계적으로 10월 31일이 할로윈데이로 유치부, 유아, 유초등부 다 그 재미로 즐깁니다. В Америке и в Европе 31 октября все там дети и садиковского возраста, детсадовского возраста и школьники празднуют Хэллоуин. 아시죠? 이렇게 여러 가지 마귀 분장하고 호박 들고 사탕 초콜릿 들고 다니면서
할로윈 데이를 막 축제처럼 전 세계가 즐기고 있습니다. Вы же знаете, да, прекрасно, что в этот день дети наряжаются в какие-то странные там костюмы страшные, берут тыкву, какой пакетик для конфет и ходят, собирают конфеты, и вот как праздник празднуют по всему миру Хэллоуин. 사단이 사탕, 초콜릿 이런 육신적인 가지고 무엇을 감추려고 그러는 걸까요? Как вы думаете, что сатана спрятал за конфетками, 그 за 날이 сладким? 도대체 무슨 날이길래 마귀는 문화를 만들어내서 아이들의 생각 속에 할로윈 데이가 가장 행복하고 즐거운 날이라고 각인시키고 있을까요? Через вот эти конфетки, через вот это плотские удовольствия сатана сеет в детях по всему миру, что Хэллоуин — это праздник, это хороший день. 전 교회가 그 날을 기념하는 날입니다. А все церкви по всему миру 마틴 루터가 종교 개혁을 한 날입니다. этот день на самом деле является памятным днем для всех церквей по всему миру, потому что именно в этот день Мартин Лютер произвел реформацию. 그대 중세 시대에 마리아는 원죄가 없다. 행위와 율법과 선행으로 구원받는 거다. 면죄부를 사면은 지옥 안 간다. 그런 이상한 종교 지식이 전 세계를 강타하고 있는 시대였습니다. В Средневековье по всему миру распространялась такая странная информация о том, что у Марии, оказывается, не было первородного греха, что человек может добрыми делами заслужить спасение, что если человек купит индульгенцию, он может тоже попасть в рай. 그때 마틴 루터가 로마서 1장 16절로 17절에 사도 바울이 깨달았던 그 언약 붙잡고 오직 의인은 믿음으로 구원받는다라고 종교 개혁한 날입니다. Но Мартин Лютер ухватился за стих Римлянам 10:17, за то послание, которое осознал когда-то Павел, и произвел реформацию религии. 여러분 러시아 현장에 그리스도를 증거하는 교회가 어느 교회입니까? Какая церковь в России проповедует только благую весть? 성경의 정확한 본질을 전달하는 교회가 있다면 반드시 러시아 나라는 살아나게 되어 있습니다. Если будет такая церковь, которая будет передавать суть Библии, тогда непременно Россия оживет. 러시아 나라에 예수가 그리스도라는 이 복음 가진 전도자가 한 사람만 있어도 하나님은 그 나라를 반드시 축복하시고 살릴 것입니다. Если в России будет хотя бы один благовестник, который будет передавать настоящую благую весть о том, что Иисус есть Христос, тогда непременно Россия оживет. 우리는 성경 66권의 이스라엘 역사를 보면 그 사실을 알 수 있습니다. Через 66 книг Библии посмотреть на историю Израиля, мы можем понять этот факт. 복음이 사라질 때마다 전쟁이라는 재앙이 임했습니다. Только исчезала благая весть, на Израиль сходило бедствие в виде войны. 복음 가진 소수가 일어났을 때 하나님은 시대를 살리는 응답을 주셨습니다. Но если появлялось малое количество людей, которые имели благую весть, Бог спасал эпоху. 모세 한 사람이 출애굽기 3장 18절에 희생 제사 하나를 알아들었는데 출애굽하는 응답을 하나 주셨습니다. Моисей понял лишь только один завет, Исход 3:18, жертва крови, и через Моисея Бог спас эпоху. 바벨론 나라에 수많은 백성들이 포로로 끌려갔는데 이사야 선지자나 다니엘, 에스더 같은 그 소수가 임마누엘이라는 언약을 붙잡았는데 시대를 회복했습니다. Когда большое количество людей было увезено в Вавилон, но малое количество людей ухватили за завет, Исайя 7:14, это был Даниил, Эстер, Есфир, извиняюсь, и благодаря этим людям Бог спас эпоху. 그래서 러시아 신학교에서 하나님 말씀 듣고 있는 귀한 전도자들은 정말 소중한 분들입니다. Поэтому вы, благовестники, которые сейчас слушаете Слово Божье, находясь в семинарии, являетесь по-настоящему важными людьми. 저는 이 1강의를 준비하면서 귀한 분들이 성경의 본질을 러시아 후대 현장에 전달하게 해달라고 집중기도했습니다. Я перед тем, когда готовилась к лекциям, я сосредоточенно молилась и просила Бога о том, чтобы мне точно и конкретно передать суть Библии важным людям, находящимся в России. 시대의 재앙은 그리스도 아니면 절대 막을 수 없습니다. Эпохальное бедствие невозможно разрешить без Христа. 시대에 눈에 보이지 않는 사단이 만들어 놓은 수많은 문화들이 있는데 그것을 막을 길은 오직 그리스도밖에 없습니다. Только Христос может разрешить и остановить ту культуру, которая скрыта в эту эпоху. 수많은 사람들이 다양한 종교를 찾아가서 구원 얻으려고 몸부림을 치는데 오직 그리스도 한 분만이 사람의 영혼을 구원하는 유일한 해답입니다. Множество людей пытается достичь спасения через различные религии, но только Христос является единственным путем спасения. 저와 여러분이 하나님의 특별한 은혜를 받으신 겁니다. Мы с вами получили особенную Божью благодать. 이게 믿어졌잖아요. Нам в это верится.
우리가 믿는 게 아닙니다. 하나님이 믿어지도록 은혜를 주신 겁니다. Не мы верим, а Бог дает благодать, чтобы нам поверилось. 에베소서 2장 4절로 5절에 보면은 구원의 시작이 기록되어 있습니다. Ефесянам 2 глава, 4-5 стих говорится о начале спасения. 자, 1절부터 3절까지는 구원을 받아야 되는 인간의 영적 상태가 정확하게 기록되어 있습니다. С 1 по 3 стих говорится о состоянии человека, который нуждается в спасении. 2장 1절에 죄와 허물로 죽었다 이 말은 모든 인간이 죄 때문에 영적 사망 상태라 이 말입니다. В 1 стихе говорится о том, что люди находятся все в состоянии духовной смерти. 에베소서 2장 2절에 공중 권세 잡은 자를 따라다니면서 불순종하는 가운데 역사하고 있는 영에게 잡혀 있는 상태라고 기록되어 있습니다. Во 2 стихе говорится о том, что люди следуют за князем господствующим в воздухе и находятся в состоянии схваченности духов поднебесных. 3절에는 영적인 게 죽어 있기 때문에 마음과 육신의 원하는 것을 하여 본질상 진노의 자녀로 살아가고 있다라고 기록되어 있습니다. В 3 стихе сказано о том, что люди находятся в состоянии духовной смерти, поэтому они делают то, что им хочется их плоти и помыслов, и стали по природе чадами гнева. 에베소서 2장 1절로 3절에는 내가 구원 받아야 되는 이유가 기록되어 있습니다. С 1 по 3 стих говорится о причине, почему необходимо мне получить спасение. 4절부터 5절을 자세히 읽어보셔야 됩니다. 긍휼이 풍성하신 하나님이 그 큰 사랑을 인하여 우리를 은혜로 구원하셨다라고 기록되어 있습니다. В 4 стихе сказано: «Бог, богатой милостью по своей великой любви, который возлюбил нас». 구원의 시작은 하나님의 아가페 사랑입니다. Начало спасения — это Божья любовь агапе. 그래서 하나님이 성육신 하셔서 구원의 길을 여셨습니다. Поэтому Бог пришел во плоти и открыл путь спасения для нас. 십자가에서 피 흘려 죽으심으로 죄와 저주 문제를 끝내셨습니다. Он на кресте умер, пролил всю свою кровь и покончил с бедствиями и наказаниями. 그분이 부활하셔서 사탄 권세, 지옥 권세, 사망 권세를 멸하셨습니다. А также Он воскрес и полностью разрушил власть ада, смерти и сатаны. 그래서 누구든지 마음문을 열고 예수 그리스도를 마음속에 영접하면 하나님의 자녀가 되는 신분 권세가 주어집니다. Поэтому любому человеку, который откроет двери своего сердца и примет Его как своего Господа и Спасителя, будет дана власть быть чадами Божьими. 그래서 구원을 어떻게 받냐? 에베소 2장 8절에 너희가 그 은혜를 인하여 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 구원을 받았나니 이것은 하나님이 주는 선물이라고 기록되어 있습니다. А далее, Ефесянам 2 глава, с 8 по 9 стих сказано, как мы получили спасение. Сказано, что благодатью мы спасены через веру, и сия не от вас, Божий дар. 여기에 구원의 방법이 정확하게 기록되어 있습니다. Здесь точно конкретно написан способ спасения. 9절에 행위에서 난 것이 아니니 나의 행위로 구원받았다라고 어떤 사람도 말할 수 없다라고 말하고 있습니다. В 9 стихе говорится, не о дел, чтобы никто не хвалился. Никто не может сказать, что он получил спасение благодаря своим делам. 로마서 10장 9절로 10절에 마음으로 믿고 입으로 시인하여 구원 속으로 들어간다라고 기록하고 있습니다. Римлян 10 глава, с 9 по 10 стих сказано, что мы можем получить спасение, если сердцем будем веровать, а устами исповедовать. 그래서 요한복음 1장 12절에 이 그리스도를 내 인생의 주인으로 영접하면 하나님의 자녀된 신분과 권세가 주어진다라고 약속하고 있습니다. Иоанна 1:12 обещано, что если мы примем этого Христа своим Господом, тогда нам будет дана власть быть чадами Божьими. 제가 아이들한테 그림을 그리면 우리 인생 속에 의자가 있습니다. Вот я рисую детям такую картинку. В нашей жизни есть такой трон. 여기에 원래는 사단이 우리 인생의 주인 되고 우리가 종로로 타고 있었습니다. И раньше сатана был на троне сидел, а мы были рабами его. 그리고 예수님은 우리가 안 믿었죠. Мы не верили раньше в Иисуса. 그런데 마음문을 열고 예수님을 우리 마음속의 주인으로 이렇게 모시는 겁니다. Но затем мы открыли двери своего сердца и приняли Христа в свое сердце. 주인을 바꿔야 됩니다. Изменили своего хозяина. 그 예수님이 우리 인생에 영접해서 이렇게 주인 돼야 됩니다.
Мы приняли Его, и Он стал хозяином нашей жизни. 그러면 예수님이 내 안에 생명으로 임하게 됩니다. И Он вошел в наше сердце жизнью. 나에게 정확한 예수 생명이 심겨지는 겁니다. В нашем сердце появилась жизнь Иисуса Христа. 생명은 내가 만들어내는 게 아닙니다. А жизнь я не могу сам создать в себе. 생명 대신 예수님이 내 안에 들어올 때 내 안에 예수 생명이 심어지는 겁니다. Когда Иисус Христос, который является жизнью, входит в мое сердце, тогда в моем сердце появляется жизнь. 그래서 우리 후대들에게 잘 포럼해 주셔야 됩니다. 이 그리스도가 나의 그리스도가 돼야 된다라는 거예요. Поэтому необходимо провести хороший форум с ремонтами и сказать им, что вот этот Христос должен стать моим Христом. 엄마의 그리스도, 아빠의 그리스도, 목사님의 그리스도가 아닌 나에게 그리스도가 필요한 이유를 설명해 주셔야 됩니다. Необходимо сказать, что почему именно он должен стать моим Христом, не просто Христом мамы, папы или пастора, или учителя, а моим Христом. 그 말은 나는 구원을 받아야 되는 상태를 가지고 태어났다라는 걸 포럼해 주셔야 돼요. Необходимо сказать ремнантам, что они рождаются в таком состоянии, в котором им необходимо получить спасение. 내가 어렸을 때부터 태중에서부터 교회를 다니고 모태신앙으로 성장했지만 나의 영적 상태는 하나님을 떠나 있고 나는 죄인이고 사탄의 권세 아래 묶여 있다라는 사실을 알려주셔야 됩니다. Необходимо сказать ремнантам, что несмотря на то, что, может быть, ты родился в семье верующих, может быть, ты с рождения веришь в Бога, но все равно ты находишься в состоянии ухода от Бога, в состоянии греха, в состоянии схваченности дьяволом. 그래서 사단의 권세를 멸하신 그리스도가 나의 주인 되어야 되는 거예요. Поэтому Христос, который победил дьявола, должен стать твоим Господом. 죄와 저주를 해결하신 그리스도가 나의 주인 되어야 된다는 거예요. И Христос, который разрешил проблему бедствий и проклятий, должен стать твоим Господом. 하나님 만나는 길을 여신 그리스도가 나의 그리스도가 되어야 된다는 거예요. Христос, который открыл путь встречи с Богом, должен стать твоим Господом. 우리가 해야 될 것은 끊임없이 그리스도가 나에게 필요한 이유를 전달해 주셔야 됩니다. Нам необходимо постоянно говорить, почему им необходим Христос. 그 다음에 이제 이 그리스도가 나의 주인 되는 작업들을 할 수 있도록 도와주셔야 됩니다. И необходимо им помочь, чтобы ремнанты сделали Христа своим хозяином. 다시 그림을 그려볼게요. 예수님을 믿기는 믿는데 내가 주인 돼서 살고 있는 거예요. Посмотрите на картинку, я еще раз нарисую. Вот смотрите, мы вроде бы приняли Христа, но я по-прежнему являюсь хозяином своей 내 жизни. 인생 속에 들어왔는데 아직 주인은 나라. Христос вошел в меня, но я хозяин еще своей жизни. 그래서 이 내가 주인 된 영적 상태를 예수님이 주인 되도록 바꾸도록 도와주셔야 됩니다. Необходимо помочь ремнантам, чтобы они сделали Христа хозяином своей жизни, а не себя. 그리고 이 그리스도가 나의 오직이 될 때까지 우리는 계속해서 복음을 전달해 주셔야 됩니다. Необходимо постоянно передавать ремнантам благую весть, чтобы благая весть стала для них только. 그래서 사도 바울처럼 이 그리스도가 나의 인생의 진정한 가치가 발견될 때까지 Необходимо им помочь, чтобы они выявили настоящую истинную ценность благой вести. 저는 교회 학교 사역하고 렘넌트 집중훈련하면서 계속 이 부분을 설명해 줍니다. Вот я постоянно ремнантам своей церкви говорю только об этом. 그래서 제가 항상 아이들에게 고백시키는 단어 몇 가지가 있습니다. И я как бы делаю так, чтобы они исповедовались по следующему принципу. 이 성경 가지고 날마다 눈을 뜨면 고백하라고 전달합니다. Я говорю им, что как только они просыпались, они следующим образом исповедовались. 마태복음 16장 16절에 예수님은 나의 그리스도이십니다. Иисус, ты мой Христос. Матфея 16:16. 이 고백할 때 성령께서 역사하실 것을 저는 믿습니다. Я верю, что когда мы говорим такое исповедание, начинает действовать Дух Святой. 그리고 사도행전 4장 12절에 예수만 그리스도이십니다. Деяние 4:12. Только Иисус есть Христос. 제가 구원자의 자격을 말할 때 이 성경 구절을 가장 많이 사용합니다. Когда я говорю о характеристиках Спасителя, больше всего говорю именно это место из Писания. 복음과 종교의 차이를 말할 때 이 부분을 가장 강조합니다. Когда я говорю о различии между благой вестью и религией, я говорю вот этот стих. 다양한 종교가 있는데 예수만 그리스도가 되셔서 우리의 유일한 구원자라는 것을 계속해서 포럼해 주셔야 됩니다. Необходимо постоянно говорить с ремнантами о том, что несмотря на то, что есть много религий, но только Иисус стал Христом для того, чтобы нас спасти.
제가 불신 현장 가면은 예수가 그리스도입니다라고 복음 메시지 정확하게 전달합니다. И когда я иду на место действия, тогда я передаю им послание о том, что Христос есть Иисус. Деяние 17:3. 석가모니는 훌륭한 사람입니다. Шакамуни, Будда, он это выдающийся человек был, 근데 그리스도가 아닙니다. но он не являлся Христом. 성모 마리아는 예수 그리스도를 믿었던 여인이었습니다. А Мария, которая какая-то Мария, в общем, она верила в Иисуса. 모슬렘에서 믿는 마호메트는 예언자입니다. И эта, значит, женщина была пророчицей. 제가 아이들한테 전도하거나 현장 가면 그렇게 계속 이야기합니다. Я говорю постоянно об этом на месте действия Ремнантом. 예수가 그리스도인데 이분만 구원자라고 계속 이야기합니다. Говорю о том, что Иисус есть Христос, и только Он является Спасителем. 우리는 마지막으로 초대교회 성도들처럼 그리스도 하나에 인생을 걸 만큼 오직 그리스도를 발견하도록 도와주셔야 됩니다. Необходимо помочь ремнантам, чтобы они выявили единственность, то есть только Христос, для того, чтобы могли даже полагать своей жизни, как это делали верующие ранее церкви. 우리는 정확하게 말하면 예수님을 믿는 게 아닙니다. Если точно говорить, мы не просто верим в Иисуса. 그리스도의 일을 이루신 분이 예수님이기 때문에 우리는 예수님을 믿는 겁니다. Мы верим в Иисуса, потому что Он выполнил работу Христа. 이 그리스도는 헬라어입니다. Христос — это греческое слово. 저는 25살 때까지 예수라는 단어는 많이 들어봤는데 그리스도라는 단어는 처음 들었습니다. До 25 лет я много слышала слово Иисус и Иисус, но Христос я услышала впервые после 25 лет. 그렇다면 지금 현장에 있는 우리 후대들도 예수의 이야기는 영화를 봐도 들을 수 있고요. 책을 봐도 들을 수 있고요. 사람들이 예수 이야기합니다. 그러나 그리스도란 단어를 듣지 못합니다. И наши ремнанты на местах действия могут услышать слово Иисус через людей, также в книге могут прочитать это слово, но Христос они не могут нигде услышать это слово. 눈에 보이지 않는 사단이 이 단어 자체를 말하거나 밝히 드러나지 못하도록 계속해서 이것을 속입니다. Потому что невидимый сатана делает так, чтобы люди не использовали это слово, чтобы нигде нельзя было его услышать, прочитать. 그래서 우리는 끊임없이 성경에서 강조하고 있는 본질인 그리스도의 비밀을 전달하셔야 됩니다. Поэтому мы с вами постоянно должны передавать ту тайну, о которой говорится в Библии, и делать на ней акцент. 저는 개인적으로 하나님이 사도 바울을 쓰실 수밖에 없었던 이유가 성경 구절 2개를 가지고 저는 답을 찾았습니다. Я вот поняла для себя, почему Бог не мог не использовать Павла. Я выявила это в Библии. 사도행전 18장 5절에 보니까 하나님의 말씀에 붙잡혀 예수가 그리스도라고 밝히 증언했다라고 기록하고 있습니다. Деяния, 18 глава, 5 стих сказано, что Павел был понуждаем Духом Святым свидетельствовать иудеям о том, что Иисус есть Христос. 러시아 나라의 후대들에게 이 그리스도의 비밀을 지속해서 전해줄 사역자가 필요합니다. Россия нуждается в служителе, который будет постоянно говорить ремнантам именно об этой благой вести. 사도 바울이 연금 상태에서 제자들이 오면 맞이할 때마다 이 메시지를 전달했습니다. И Павел, когда находился под стражей, Деяние 28 глава 31 стих, передавал ученикам, которые к нему приходили, следующее послание. 하나님의 나라를 전파하며 예수에 대한 이름 모든 것을 거침없이 담대하게 가르쳤다라고 기록하고 있습니다. Сказано, проповедуя Царствие Божие и уча о Господе Иисусе Христе со всяким дерзновением невозбранно. 제가 러시아 강의 준비하고 몇 개월 동안 기도하면서 이 성경 구절 2개 가지고 집중 기도하면서 말씀 준비하고 오늘 강단에 섰습니다. Когда я готовилась к тому, чтобы читать лекции вот в семестре этом, несколько месяцев подряд я сосредоточенно молилась, держась за эти 2 стиха из Библии. 하나님, 저에게 먼저 들려지고 믿어지고 깨달아지게 했던 그 그리스도의 비밀을 9강이 내내 증거할 수 있도록 역사해 달라고 기도했습니다. Я просила Бога о том, чтобы тот Христос, ту благую весть Христа, которую я поняла, которую мне поверилась, которую я испытала, я могла эту благую весть передать в течение 9 лекций в семинарии. 제가 세원교회에서 신앙생활 약 24년에서 5년 하고 있는데요. 저희 담임 목사님한테 저는 이 복음 메시지를 훈련받았습니다. Я вот служу в церкви Сеон, и я эту благую весть получила от главного пастора нашей церкви.
세원 강단에서 29년 동안 선포됐던 이 그리스도의 복음의 내용을 러시아 현장에 미디어를 통하여서 전달하게 해달라고 집중해서 기도했습니다. И сосредоточенно молилась, чтобы ту благую весть, которая передается в течение 29 лет с кафедры нашей церкви, чтобы эта благая весть была передана на место России через медиа. 그래서 전쟁 중에 있지만 러시아 나라의 후대들에게 이 성경 66권의 본질이 전달되어질 수 있도록 역사해 달라고 그렇게 기도했습니다. Я молилась и просила Бога, что несмотря на то, что сейчас Россия находится в состоянии войны, но чтобы суть Библии была передана ремнантам, которые находятся на месте действия России. 제가 기도하고 잠시 쉬었다가 이강하도록 하겠습니다. Сейчас я помолюсь, и мы будем отдыхать. 하나님, 우리에게 성경 66권의 본질인 그리스도의 비밀을 깨닫게 하심 감사합니다. Господь, благодарим Тебя за то, что позволил нам познать суть Библии, которая является Иисус Христос. 성경 말씀을 통하여서 우리 속에 정확하게 편집되어지는 은혜를 허락하여 주옵소서. Господь, помоги нам хорошо запечатлеть в себе Слово Божье. 기도의 비밀을 통하여서 이 그리스도의 능력을 체험할 수 있도록 우리에게 은혜를 베풀어 주옵소서. И дай нам благодать, чтобы мы через молитву могли испытать силу Христа. 전도 현장 가서 렘넌트 현장 가서 이 예수가 그리스도라는 사실을 정확하게 심부름할 수 있도록 역사하여 주옵소서. Воздействуй, чтобы когда мы отправились на место действия, мы могли точно и конкретно передать эту благую весть ремнантам. 그래서 러시아 현장에 그리스도의 제자들이 일어나게 하여 주옵소서. Господь, Ты подними учеников на месте действия России. 귀한 분들의 기도와 헌신 속에서 자라나는 러시아의 렘넌트들 속에 정확한 그리스도가 각인되어져서 이 375천 종족을 살리는 주역으로 축복하여 주옵소서. Господь, Ты запечатли точно конкретную благую весть в сердцах ремнантов России для того, чтобы они впоследствии могли спасти 237 стран и 5000 племен. 살아계신 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. 아멘. Молилась во имя живого Господа Иисуса Христа.